Всем привет! Давно на нашем канале не было рецептов, но это больше не повторится. И сегодня хотим поделиться с вами проверенным рецептом квашеных арбузов. Посмотрите, какие только сочные и аппетитные получились. Домашние, а значит вкусные. Ничего сложного нет. Главное желание, запастись нужными продуктами и набраться терпения, так как пробовать готовые арбузы будете не раньше, чем через 1,5-2 месяца. Для засолки мы взяли мытый арбуз двух видов, небольшого размера. Желательно брать примерно одинакового диаметра. Листья дуба, вишни, хрена и смородины. У нас растет смородина обычная, не ароматная. Также используем воду, сахар, соль, бочку. Внутри обязательно положить плотный целлофановый мешок или, как мы, пленку в несколько слоев. Ее объем примерно на 100 литров. Еще нужна деревянная крышка для гнета. Сначала подготовим подушку для арбузов. На дно положить листья хрена, дубовые листья. Мы взяли уже сушеные. Главное, чтобы были чистые. Листья смородины и вишни. Количество не оговариваем, берем по хорошей таки жмени. Ориентируйтесь примерно на то, сколько вы сейчас видите. Если арбуз разнокалиберный, как у нас, к примеру, тогда мелкие оставьте наверх, а крупные сложите на дно. Некоторые советуют делать дырки в ягоде. Мы этого не станем делать, за исключением нескольких, которые будут уложены сверху. Говорят, так надо делать для того, чтобы арбуз быстрее приготовился. Но иногда из-за этого арбуз становится водянистым и теряет плотность. Так как бочка у нас большая и будет тяжелая, мы сначала ее опустим в погреб, там уже доложим до верха и зальем рассолом. Где-то посередине объема добавить немного листьев и снова арбузы. Несколько штук мы прокололи, чтобы увидеть разницу во вкусе. Верхний слой, а значит уже последний, закрыть листьями. Готовим рассол. На 10 литров сырой из-под крана воды берем 500 грамм сахара и 500 грамм соли. Я все взвешивала, хотя показала в баночке. Если вы любите более сладкие, тогда берите сахара примерно в 2 раза больше. Так советуют другие. Размешать до растворения. И так готовим рассол и добавляем до тех пор, пока арбуз полностью не покроется водой. Если видно, что под конец воды нужно будет меньше, к примеру, пол-ведра, тогда порцию сахара и соли поделите пополам. Плотно завязать мешок, сверху прижать гнетом во избежание образования плесени. Та-дам! Прошло около 2 месяцев, и время насладиться сочной мякотью квашеного арбуза. Как видите, ягода по плотности получается разная. Вот, к примеру, есть неплотные, потому что арбуз был перезревший, и, как показала практика, лучше для засолки брать полосатые, у нас говорят рябые. Как видите, они имеют плотную мякоть, выглядят красиво и аппетитно. В общем, идеальная домашняя закуска для всех любителей кисленького. Помните, чем дольше арбуз хранится в бочке с рассолом, тем кислее он становится и теряет свои первоначальные вкусовые качества. Готовьте, пробуйте, делитесь впечатлениями. А от себя скажу, что вкус получился отменный. Это наши первые были арбузы, вкус кисло-сладкий. Зимой достанешь и получаешь удовольствие и ты, и домашние, и друзья. А вам спасибо за просмотр и до встречи в новом видео. Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала. И сегодня у меня засолка или маринованный арбуз я делаю. Будет 2 рецепта. И почему я делаю 2 рецепта, я сейчас вам объясню. Небольшое предисловие. У меня на канале есть арбуз. И все задают вопрос, как так можно? Арбуз это сладкий, это фрукт, это ягода, а вы его делаете с чесноком, укропом и с перцем. Поверьте, это маринованный арбуз. Рецепт я нигде не брала. Я его сама придумала, потому что я делаю всю дорогу закатки. И думаю, почему бы мне не сделать этот арбуз так, как я делаю помидоры. И это обалденно вкусно. Семья любит до без ума.
Теперь, значит, я смотрю, думаю, интересно, что там показывают в интернете. А там просто арбуз заливают немного соли и сахар, без всяких специй. И это называется маринованный арбуз. Да это, друзья, просто компот. Если вы такой желаете, я сегодня его сделаю. И я попробую, потом вам поделюсь, вкусно это было или невкусно. А сейчас я более подробно покажу свой рецепт, по которому идет очень много вопросов. Давайте все по порядку. И сегодня я купила арбузы. У нас свои не вырастают. И он не очень спелый такой. Меня это устраивает. Чем он больше не спелый, не такой сладкий, рассыпчатый, он очень хорошо держится в банках, не напитывает воды, рассола. И поэтому он очень-очень вкусный. Я вам подробно все не буду показывать, но я корочку немножко счищаю. Вот эту зелень немножко нужно чистить. Вот ее прям тонким слоем. И вот это все останется на арбузе. И это будет очень вкусно. Во-первых, будет сам арбуз держаться на этой корочке. И она очень вкусная, замаринованная. Середочку я даже могу не брать, потому что мы ее съедаем. И она размокает в арбузе, что не очень приятно. Но вот когда он зеленоватый, это очень вкусно. Давайте будем готовить. В каждую банку, у меня емкости все 2-литровые, я закладываю по одному зонтику укропа. Также я закладываю в банку горошек. Примерно вот штук 10 горошка. И также закладываю чесночок. Чесночок. Штук 5-6 в баночку закладываем. Друзья, готовим дальше. Серединочки я, конечно, вырезала, мы их будем есть. А этот арбузик удобно и хорошо мы будем такими кусочками, чтобы он просто проходил в банку. И плотно-плотно будем укладывать. Очень получается, друзья мои, все хорошо. Готовим. Пока мы готовили арбузы в банке, у нас закипела вода, кипяток. И мы заливаем арбузы. У меня было, значит, здесь 8 2-литровых банок. И мы знаем, кто уже консервирует, что наполовину будет воды. Значит, литр сюда войдет воды в эти банки. Вот поэтому я 8 литров и закипятила. И сейчас залью эти банки. У меня ушло, я готовила 8 литров. 1 литр у меня остался, 7 литров. Но это зависит от того, как плотно уложены у нас арбузы. Арбузы у нас очень плотно уложенные. Много я в банку уложила. Поэтому у нас получилось, что... Так, баночки у меня тут половина закручивающих, половина закатывающая. Смотрю поэтому. Так, друзья, теперь эти наши банки, они горячущие, будут остывать. Как только рука наша будет уже терпеть баночки, мы будем их сливать, этот рассол. И мы теперь уже знаем, что здесь 7 литров рассола будет у нас. Так, отстояли наши арбузы где-то 15-20 минут. И уже все тепленькие. Есть у меня вот такая крышечка, которую я закрываю. И все это сливаю. Вот так закрывается. Удобно, все сливаем. Сливаем воду. Рассол этот теперь ставим на плиту. Закипит. И будем сыпать в него соль и сахар. Пока закипает у нас вода, мы в каждую банку засыпаем лимонную кислоту. И в 2-литровую банку я засыпаю чайную ложку без верха. Чайная ложка
без верха в каждую 2-литровую банку. В 3-литровую банку полную ложку с горкой засыпаем лимонной кислоты. Готовим, чтобы потом нам уже готовым рассольчиком залить, и все. Вода закипает, и я вам хочу сказать, рецепт: на 1 литр воды мы засыпаем 1 ложку соли и 4 ложки сахара. Друзья, заходите на канал, и вообще под видео я всегда указываю рецепт в описании. Проходите в описание, читайте. Что-то, если я упустила в видео, то там будет обязательно рецепт написан. Рассол у нас вскипел уже с солью и с сахаром. И теперь мы заливаем наши баночки. Лимонную кислоту мы уже сюда посыпали. Закрываем крышки. Придерживаем, они горячие. Обязательно протереть, наклонить и посмотреть, не подтекают ли они. И переворачиваем на крышки. Это будет на крышках стоять. Потом мы это все укроем хорошо. И до полного остывания они будут стоять укрытыми. Друзья, баночки готовы. Это те, которые у нас с укропом, со специями. Нужно обязательно их укрыть. И нужно, чтобы они были в тепленьком. Укутываем их, укрываем хорошо. И они будут стоять до полного остывания. Сберечь ваше время, сэкономить на просмотре этих видео. Второй рецепт я вам не буду показывать. Он точно такой же, только сюда вы не будете закладывать укроп, чеснок и перец горошком. Соль будет точно в такой пропорции. На литр воды 1 столовая ложка соли и 4 столовые ложки сахара. Остальное все готовим точно так же. Я это себе сделаю, эти баночки, а потом я выпущу ролик, когда они уже промаринуются, и скажу, у каких какой вкус. Ну, на пробу я много делать не буду, но баночки 2-3 сделаю. Так что, друзья, заходите ко мне на канал, подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, кому не нравится. Смотрите мои еще видео, у меня очень много, кроме заготовок, и торты, и вторые блюда, и на праздничный стол, на дни рождения, на Пасху, на Новый год. Друзья, я вам благодарна, кто заходит, комментирует, подписывается. Вы помогаете мне двигаться вперед. Всем добра, здоровья, успехов!